В этом году цены на арбуз значительно ниже, чем в предыдущем. По словам земледельцев, это произошло из-за того, что было засеяно много ягод. Да и благоприятная погода повлияла на хороший урожай. Мы занимаемся выращиванием арбуза всей семьей. У нас есть примерно 2 гектара земли. На участке работаем сами. Рабочих не нанимаем, так как успеваем сами. Тем более мы занимаемся этим долгое время и уже знаем, что как устроено. Арбузы достаточно полить 4 раза, и они подоспеют за 3 месяца. Начало недели. Стоимость травы для скота в Волжской области подорожала. В предыдущем году одна связка корма продавалась по 80 сомов, в нынешнем же по 150 сомов за один пучок. Местное представительство правительства связывает прирост цены с малой урожайностью в горных районах региона. По Волжской области в общем были засеяны травой для животных 50 687 гектаров земли. На сегодня больше чем 50% собрали урожай. Если в общей Волжской области в 2020 году необходимо 734 600 тонн корма, то на данный момент собрано более 500 тысяч тонн. Согласно нашим анализам, цены в этом году выросли в связи с малой урожайностью в горных районах. Мы предполагаем, что до осени цены снизятся. Среда, 5 августа, в Валайском районе начала функционировать мобильная клиника. Эта инициатива была осуществлена в рамках проекта благотворительного фонда «Примова. Караван здоровья». На официальном открытии приняли участие административное руководство района, медицинские работники и жители местности. Депутат Джорку Кинеша Улам Примов проспонсировал проект. Он рассказал, что мобильная клиника – это требование времени в нынешней ситуации. Передвижной госпиталь оснащен необходимым медицинским оборудованием, и в нем созданы все условия для лечения больных. Когда мы организовали проект «Караван здоровья» и посетили разные регионы, стало ясно, что на местах недостаточно медицинских аппаратов и лекарств. К медикам «Каравана здоровья» обращались от 500 до 1000 граждан. Чтобы обеспечить населению своевременное и качественное лечение, мы организовали проект «Караван здоровья», и на протяжении 2 месяцев нам удалось построить мобильную клинику со всеми надлежащими условиями. Самая важная выгода от данной клиники в том, что граждане в первую очередь сэкономят свое время. Кроме этого, значительно сократятся расходы на лечение, учитывая хотя бы тот факт, что им не придется ехать далеко в областную больницу. В городе Ош продолжаются работы по облагораживанию берегов реки Ахбура. Была заложена капсула и начат первый этап строительства. Тендер был объявлен на 325 миллионов сомов. В конкурсе победила компания «Ахбашат», предложив наименьшую сумму в 250 миллионов сомов. В настоящее время на 5 километрах берега проводятся укрепительные работы в виде посыпки щебня. Затем появятся велодорожки, тротуары для пешеходов и зеленая зона. Основная цель данного проекта – это создание для жителей и гостей города места для отдыха вдоль реки Ахбура. Кроме этого, проект направлен на укрепление берегов реки, установление дамб для защиты от селей.